Я храплю. Именно с этого начинается наш разговор с новенькими клиентками, которые сквозь стеснение говорят мне об этом. Девочки, запомните, мастеру нет никакого дела до того, что вы храпите, вздрагиваете во сне. Можете поднять руки. Это совершенно нормальный, естественный процесс человека в расслабленном состоянии. Многие из-за этого страха, что мастер выгонит или начнет возмущаться, стараются контролировать свое состояние. Тем самым добавляют, возможно, тремор глаз и напряженность во время процедур. Также я не разглядываю ваши усики, прыщики, черные точки. Я смотрю исключительно на ресницы и что на вашем лице мне нет никакого дела. Я хочу, чтобы вы чувствовали себя комфортно у меня на процедуре. Я никогда не начну цокать и орать на вас. Вы только не делали, даже разговаривали во сне. Но мне даже от этого приятно, я знаю, что вам удобно и вы расслаблены. Так что быстрее записывайтесь ко мне на наращивание ресничек и не волнуйтесь за тем, как поведет ваше сознание в моменте сна.